Ну, здравствуйте, наркоманы. Давненько мы с вами не виделись. Просто сегодня не будет. Можете его и не ждать. Он там какой-то обзор с бабкой снимает. Сегодня здесь будет только дед и еще раз дед. Ну и немножечко Happy Wheels. Что за окаянное слово тут такое? Где ж откопали-то они его? Но сегодня мы с вами поиграем в этот вот этот тот самый Happy Wheels. Как там? Погнали! Renaissance Fair Today. Что за окаянные такие символы-то пошли? Вот я говорил, нельзя топтать газон, а то я руки всем жопу повынимаю и поотрываю, и ноги переломаю к чертям собачьим. Как тут рестартовать-то? Понаехали тут на мой газон. Сукец, ты что творишь? Все, нормально, молодец. Школьник какой-то тут болтается, сосиска. Пошел нахер, школьник. О, кальция мало кушал, окаянный малолетка. Вот дед так прыгает и ничего, и уже сколько там, 50 лет в обед не ломаться ноги, нормально все. А ты что, старый? Серег, не признал тебя, что как? Совсем что забухал? Ты что? Радихулит опять, да, ну я смотрю, ты тут сено подносил, ну и все, ну и скрутило старого. Я тебе говорил, не ложь еще так пухать, это что за наркоман зеленый? Что такое? Крыша упала, вот так ему надо, чтобы мы газон не топтали, а то садишь его, а они, сучки, ходят, и то... Тот гребаный брат. Фу, блин! Знаете, как в рот лезет? Так, о чем это? И садишь тут этот газон, они, падла, ходят, сучки, топчут, что за ступеньки, кто их салом смазал-то, Не едут они, капуста, ну что-то за капуста пошла. Что такое? Ой, внучок, сорян, это я не специально, это стал, да немощен, руки кривые уже, как были, такое остались. Шо, тот наркоман, я говорил, нельзя мой газон топтать, будешь наркоманом. Он ж токсичный у меня. Я думаю, просто так, что я газон сажаю. Мужик, ты чё? Ты дурак, что ли, совсем? Я говорю, газон-то я сажаю, зачем? Что если мне станет скучно, я его скручу и ну и понимаете, как бы в трубку его как это... Как моя бабушка курит трубку. Ну только дедушка в данном случае, как бы, трубку своим газоном. А этот наркоманы топчет, ну весь это, ну нехороший становится. Ну нельзя так делать, ну не топчите газон, ну что, арбуз. What the fuck? Так, what the fuck, что это такое? Так, наркоман, газонный, потоптанный весь. Лошади! Это вот главные истребители моего газона. Как если зайдут, так все, канты всему газону. Все лето сажало, конь за день все спорит нахрен. Все спорит. What the fuck, мазафак. Охонь! Давай, иди сюда, что зря тебя газон уши кормил. Давай, поскакал. Сколько и давай. Че, наркоман, что ли, совсем обдолбился? А я говорил, эти кони, от них добра не жди. Наркоманы они, наркоманы. Вот мой газон не съедят, и потом их штырят. Я еще в прошлом видео это говорил. Давай! Погнал, охуянный, давай! Вот сукец! Что творит? Ну ты посмотри, что творит! И как мне теперь ехать? Мы в детстве так играли, а тут сейчас он играет своих появился. Мы в детстве вон из лук шмаляли, вот так же, на! Яблочко попал, почти, это не считается. Следующий в студию, да, где он? Намук наркоман принцесс, я белку в глаз бил еще, когда это...
Ну, когда еще бил белым в глаз. Тогда вот я каждой белке в глаз попадал-то. А тут сейчас яблоко, ну-ка, сейчас мы у тебя попадем в глазное яблоко. Ой, что-то не туда. Impossible погода. Я ваши Impossible, я у вас так как Possible. Где-то воевал, где-то Impossible проходил. Так проходил, сейчас оп. Смотри, учись, только я сам на запад попал. Вот зачем так стрелять-то? Ну-ка давай, братишка, не разочаровывай деда. Вот блядский потрох-то, а какой? Дед могет, как говорится, дед и не такой могет, дед всем этим молодым вот так вот, это фору еще даст, как говорится. Дед там это, закалки какой, старый. Ну, в смысле, не дед старый, а закалка старая. Дед не старый, дед может он с бородой, но он, как говорится, не так стар, как кажется еще. Он еще всем покажет. А вот наркоманы, я помню тебя, Серег, ну тебя совсем накрыл, слушай, я тебе говорил, не бухай, белочка тебя задолбат. А шкура сама себя зарезала, и даже пытаться не. А ну-ка, школьник, ты чё, как далеко ушел? Думал, от деда уйдешь, от бабки думаешь ушел, от деда уйдешь, никуда ты не уйдешь. А от Серега соряк. А у него и так суставы болят. Ах, что ж мы натворили-то, ну и похер, как говорится. Никогда его не любил. На тебе вот так вот, по яйцам-то еще, чтоб не это. Я тебе сейчас... Это шо надоел такой, а? Вот музафакер охеревший. Умирать никак. Вот я говорю, старый, а вот нихера, хер ты его убьешь, этого старого-то. Проще он того школьника угондошить. А с ума себя всегда угондошивает, даже 100 раз не надо. Ничего, сейчас мы сначала школьника-то этого проклятущего, который в Майнкрафте свои там играет, мы его сначала угондо. Да уйди, только яная, с ума себя постоянно убивать. Вот держи. Ну чё ты? Школьник, мать твою! Серега, ну шо ж ты? О! А зачем? Вот наркоман, блин! О! Сука! О! Работает, говорят. Ох, сейчас это... Окаянные, окаянные, то вот деду-то дразнят-то они тут, вот нехорошие люди тут. Ох, видел бы вас ваш дед, ох, бы он нам жопу-то напорол, блин. Кто там создатель-то, а? Вот как же это мудё! Вот школьника уже угондошил, я даже играть не начал. Просто hi, I made this specialty for your level. I hope you like it. Your subscriber. Это молодец, только я не просто, а дед я его, так что это... Ну ничего, я уровень-то пройду. Думаешь, дед ты не смогет, ты что? Наркоман, что ли? Смотри, как его изворачивают. Я говорил, не кури, газон мой. Не дорос ты еще, слушай, там возрастное 50 плюс, не меньше. Иначе на кровать вот так же будешь это, потом спать на потолке. На, сука! Ты что думал? Вот так вот будешь на деду быковать, очком насадишься на какую-нибудь шпагу. И ты тоже наркоман. Окаянный. What the fuck, мазафак, что происходит-то? What the fuck? Внучок, слушай, что творится-то, а? Вот бомжара жирный какой-то, ну-ка пошел отсюда. Окаянный, куда тут понаставил шипов, тут бабка что ли накопала тут? А? Hey,
Это что, потому что он черный, что ли? Ну что, внучки, на этом мы с вами будем прощаться. Не забывайте подписываться на мой канал, а также ставить Сашка, вы на мой не забывайте подписываться, я ж все организовывал. мне как же там. Лайки мне ваши ставьте, вот эти вот пальцы вверх такие ставьте. Я просто хочу много лайков. Все хотят ипхоны вот эти вот, а я хочу много лайков, чтобы вот внучка обогнать по этим лайкам, чтобы он знал, кто тут лайки-то фармит лучше, а? Ну мы поняли. Ну ладно, если вам понравился этот ролик, всем удачи и пока.